очень популярная такой вот очень э, заезженная тема стала тема детокса э, продаются какие-то баночки с цветными соками какие-то все салоны красоты прямо э, активно в прайсах такие суммы рисуют напротив процедур, связанные с обматыванием маслами. и Якобы, скажем так, происходит чудо, избавления человека от чего-то вредного. Вообще в человеческой психике это что-то нормальное. Избавляться от вредного и наполнять себе хорошим. Вот. И поэтому многие, много моих клиентов очень часто спрашивают, а как же как же правильно почиститься? Что же такое детокс, где есть правда, где, скажем, что-то такое просто промакса, маркетинговый ход разных компаний, которые на этом зарабатывают деньги. На самом деле я бы сказала, что детокс это одна из можно сказать нормальных, как бы вот здесь из альтернативной медицины, одна из правдоподобных таких тем, которые существуют. Просто, конечно, она ничего не имеет общего с тем перечисленным, что я сказала. Дело в том, что мы действительно потребляем много вредных веществ, которые есть там жареное мясо, гитероциклические соединения. То есть, в принципе, само мясо не вредно, как, как, как продукт, просто вредно есть много жареного мяса. И те гитероциклические соединения, которые образуются из нитратов, нитритов, добавляемые мясо, которые добавляют мясо, чтобы продлить их срок годности, также превращаются в достаточно мощные канцерогены. Вот. Если вот представить себе очень приблизительно процесс детокса, как происходит в нашем организме, он происходит в две стадии. Первая первой стадии происходит печень. То есть печень, то ли это лекарственные вещества, то ли это, скажем так, вот те ядовитые вещества, которые попадают с продуктами питания в наш организм, они обязательно проходят систему воротной вены, попадая в печень, и печень пытается каким-то образом их очистить. Вот. И, в принципе, до, скажем так, до 200, 200 лет назад вот те люди, которые там питались 200 лет назад, она, в принципе, с этим вопросом справлялась. Вот. Но в связи с тем, что в нашей пище появилось очень много всяких синтетических, таких вот искусственных добавок, которые, скажем, она просто бывает некоторые наши ферментные системы просто не узнают. Она к этому вопросу печени подходит шаблонно, то есть вот стандартно и Многие вещества действительно могут попадать в кровь, где они могут попасть во вторую стадию процесса детокса, скажем так, если повезет. Но не всегда это ну, вот обезвреживание происходит, происходит качественно. Вот, так что же делать в этом случае? То есть делать в том, что действительно очень все просто. Старайтесь употреблять в пищу меньше вот, каких-то вредных, откровенно вредных продуктов синтетического происхождения, те, которые содержат много различных красителей, ну, это то, что все говорят, красителей, консервантов, каких-то стабилизаторов, потому что наш организм просто, ферментная система просто не знает, что с ними делать, как, как, их обезвредить. И, соответственно, они могут вызывать всякие вот нехорошие вопросы, включая и вот этот канцерогенный эффект, который сейчас очень детально изучается и массово публикуется, доказывает, что именно какие-то продукты питания приводят к определенной онкологии. Вот. И есть действительно вещества, которые обладают таким вот детоксом, эффектом детокса. На первом месте это ресвератроп, который находится в винограде. А вот, виноградных косточках. Конечно, ну, мы не съедим столько много винограда для того, чтобы получить терапевтическую дозу, поэтому его, ну, если вот нужно при указании врача, там, в таблетированном, скажем так. Но тот же цикорий, тот же куркумин, вот куркума прекрасная, скажем, прекрасная специя, которая обладает там 220 полезных свойств, есть отдельные прямо, институты, которые занимаются изучением именно вот, полезных свойств кофе, которые доказанно не обладают свойствами детокса. Даже кофе, обычный кофе, есть статьи, которые а, говорят о том, что она и на первой, и на второй стадии детокса а, ну, обладают. Кофе обладает так, такими эффектами. То есть, а, побольше растительной пищи. И вообще проблема детокса, она очень сложна, потому что э, очень много зависит от э, образа жизни, который живет человек. Бывает так, что вот он кушает то же самое, но нагрузив предварительные там, вот, себя БАДами или как, там, алкоголем, либо новогодней какой-то вечеринкой, система детокса она не справляется, то есть она работает еще с, с, скажем так, с обезвреживанием тех компонентов, которые образовались при, скажем, вот таких вот, вот таких вот, как сказать, ситуациях, в которых погряз человек, например, новогодняя ночь. И, соответственно, даже питаясь обычно, это когда он переходит на питание обычное, она бывает не справляется. Просто вот совет заключается в том, чтобы, ну, особо не верить в эти все гламурные баночки, какие-то натирания в косметологических салонах. Это просто, возможно, как эффект плацебо, или как сказать. То есть человек приходит, вот он счастлив, его намазали кремами. Наверное, он подумал, что вот таким образом он исцелился, оздоровился, и ему уже хорошо. Если это работает, прекрасно. Это прекрасно. Вот. Но мой совет такой, вот, чтобы действительно разнообразить свое питание, ну, скажем, за счет растительной пищи, натуральной пищи, то, которая, скажем так, не содержит уже априори, да, не содержит каких-то искусственных синтетических добавок разнообразить ее, возможно, добавление каких-то специй, обладающими детокс, уже доказанными детокс-эффектами, такие как куркумин, цикори, розмаринов, рыбий жир, даже кофе, как не парадоксально, очень много там всяких споров, о кофе мы о кофе поговорим, об этом отдельная лекция, если кто-то скажет, что любит кофе, Второй фазы, да, то есть это очищение, которое происходит на уровне системы крови. Это банальная капуста. Ешьте больше капусты. <свят> это лимон. Это тот же розмарин, розмарин также обладает. То есть готовите мясо, добавьте туда розмарин. Готовите рис, добавьте туда куркуму. Это будет красиво. Да, индийский красавицы даже лицо намазывали этой специей. Вот. И это действительно вам поможет немножечко избавиться с себя, избавить от тех как бы, вредных компонентов, с которыми борется печень.